Здравствуйте! В эфире канала Связист ТВ новости. Сегодня с ними знакомить буду вас снова я, Сергей Костенков. Так, давай. Здравствуйте! В эфире канала Связист ТВ новости. И вы не ошибаетесь, в эфире вы снова видите. И как-то последний вариант остался. Здравствуйте. В эфире канала Связист ТВ новости и, как-то ни странно, Сергей Костенков.